Мой выбор – знать, что мои суждения исходят от меня, а не от других. Осуждение. Знай, какими бы ни были твои верования, Вселенная скажет «да будет так». Она, как зеркало, отражает то, во что веруешь ты. Осознай, что ты можешь сознательно стать хозяином своих верований. Ты сам выбираешь, во что верить. Делай свой выбор, руководствуясь голосом сердца, а не рассудка. У тебя есть силы действовать так, как подсказывает твое сердце, а не так, как видит страх, обида или воспитание. Пойми, человек использует рассудок и логику для того, чтобы замаскировать свои негативные чувства, скрыть их от себя и окружающих. С осознанием власти «я» над верованиями приходит понимание того, что всякий суд излишен. Сурово осуждая другого человека, ты чувствуешь, как боль, которую должно принести ему твое осуждение, пронизывает тебя самого. Тебе приходится испытать последствия вынесенного тобой приговора. Пойми, осуждая другого, ты просто стремишься спроецировать вовне собственную боль, тешась иллюзией, что эта боль перенесется на осуждаемого. Нельзя сказать, что это плохо. Такова действительность, в которой ты выбрал жить. Осознай, что кроме осуждения есть еще и любовь. Осуждай, и ты будешь чувствовать себя отделенным от других. Люби, и люди будут близки тебе. Прийти к любви значит перестать судить себя. Перестать судить себя значит ясно увидеть себя и мир, увидеть свое единство со всеми живыми существами. Знай, не судить не в твоих силах. Но вот что делать с суждениями, тут выбор за тобой. Используй суждения для того, чтобы увидеть себя, и ты расширишь свою свободу. В противном случае ты попадешь в ловушку, будешь жить в боли и проецировать ее вовне. Осознай, осуждая других, ты обрекаешь себя на жизнь в окружении осужденных. И это будет продолжаться до тех пор, пока ты не признаешь, что боль, которую олицетворяют эти люди, в тебе самом. Вселенная вовсе не наказывает тебя. Нет, она любит тебя и стремится прекратить твои страдания, указывая на боль, которую ты носишь в себе. Твои суждения – суть послания боли. Вместо того, чтобы испытывать вину за собственные суждения, используй их, дабы освободить себя.